Hi everyone, and welcome back to Weltmeister Wednesday. Thank you for joining us this evening. We're in our second week of our weekly accordion concert series, and we're all beginning to adjust a little better to this COVID-19. I think we're starting to see a little glimmer of hope, so everybody hang in there. And remember, each week, every Wednesday, Weltmeister Wednesday, for 1 hour, no worries and no stress, because we're all in this together. So tonight, we have accordion players joining from the United States, Portugal, Poland, Belarus, and Russia. And we'll also take a quick visit to our factory in Klingenthal, Germany. But first, to get the night started, let's welcome Kajetan Klak from Poland. Thank you.
Great job, Kajetan. Excellent work on your Weltmeister, Stella. She's beautiful. If you'd like to follow Kajetan, you can do so on Instagram at Kajetan Klak. That's K-A-J-E-T-A-N-K-L-A-K. And next week, we have a group coming in from Poland that'll be joining us. Has anyone ever heard of Crazy Accordion Trio? Well, make sure you tune in next week to watch them perform. Now, coming up next, we have a young lady from St. Louis, Missouri, USA. She's got a very cool retro turquoise Weltmeister opal, and she plays folk, polka, and country western. So everyone, please meet Jessica Adkins. Thank you.
Jessica, for joining us this evening. If you would like to follow Jessica on Instagram, you can do so at the ex-wives of Henry the Eighth. So it's TheExwivesofHenryTheVIII. Now, before we get to our next accordion player, let's take a quick stop to the Weltmeister factory in Klingenthal, Germany. Guten Abend, sehr verehrte Damen und Herren, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Heute möchte ich Sie zunächst auf eine kleine Tour durch unsere Weltmeister-Akkordeon-Manufaktur mitnehmen. Insbesondere werden wir uns in der Holzabteilung umschauen. Seien Sie gespannt. Thank you.
hoffe, Ihnen hat die kurze Reise durch die Holzabteilung gefallen. Am nächsten Mittwoch werden wir uns hier in der Belgeabteilung umschauen. Jetzt setzen wir unsere Reise fort nach Portugal. Mr. Veiga! Mr. Veiga, I hope that you enjoyed the quick glimpse at the Weltmeister factory. It's really a magical place, and if ever you are in Klingenthal, please stop by for a quick tour and to meet some of our Weltmeister family. Next, we have Julia from Belarus, and she'll be playing Russian and Ukrainian folk songs. Welcome, Julia. Hello world, I'm Julia from Minsk. So delighted to see you here. I'm not a professional accordionist, but I'm trying to be better every day. So let's start together. Never.
Thank you, Julia, for sharing. If you would like to follow Julia, you can do so on Instagram at CIVORTEPP. Now, next, we're going to take a trip over to Russia to visit my colleague, Danuta. Всем привет! Дорогие друзья, спасибо, что присоединились к нашему фестивалю Weltmeister Wednesday. А сейчас перед вами выступит творческий дуэт из Нижнего Новгорода, Россия. Любимыми направлениями аккордеонистов, участников дуэта, являются джаз, поп и рок, а также они играют под авторские минусовки. Итак, встречайте, Евгений Смирнов и Александр Костров. Дуэт «Проспект». Всем привет! Hello everyone! Мы дуэт «Проспект», Россия, город Нижний Новгород. Ну а что, собственно, такое дуэт «Проспект»? Это, конечно же, Костров Александр. И Смирнов Евгений. И мы рады приветствовать вас на фестивале «Weltmeister Wednesdays», который любезно организовал нам фирма «Weltmeister». Оба мы являемся выходцами из ансамбля аккордеонистов Московского района. В свою очередь, Евгений является педагогом уже на протяжении 15 лет, а я, в свою очередь, увлекаюсь музыкой. Да, Саша тоже у нас бессменный участник ансамбля. Мы учились у одного педагога. Все, так сказать, выросли на музыке, с аккордеоном в руках. Все это нас очень вдохновляет. И вообще, мы очень рады поучаствовать в этом фестивале. Это такой фестиваль, который объединяет любителей аккордеонной музыки со всего мира. Да? Да, конечно. И в свою очередь, дуэт «Проспект» до недавнего времени выступал на различных площадках нашего любимого города. А сейчас в режиме самоизоляции готов вас порадовать красивой музыкой. Ну что ж, думаю, пора начать. Поехали. Ну а первая наша композиция – это классика французского шансона. Конечно же, это несравненный Джо Дассен. Елисейские поля. Les Champs-Élysées. Thank you.
сапфир. Это очень классная модель аккордеона. И у нас у обоих мастер сапфир. Какое совпадение? На самом деле, да. Они отличаются, кстати, только регистрами. У меня беленькие, а у Саши черненькие. Вот. Вот как-то так. Но вообще, клавиатура очень приятная, очень легко играть на нем, делать глиссанды, быстрые пассажики. В общем, одно удовольствие, да. Спасибо. Ну, а мы продолжаем. И следующая композиция из кинофильма «Запах женщины». Автор Карлос Гардель. Танго из кинофильма «Запах женщины». Thank you.
Да, вот такой вот джазик. Такой вот мощный джазик импровизационный. Ну что, поскольку мы живем в России, мы, конечно же, любим классику советской музыки. Это был целый большой период в жизни нашей страны. Ну и одна из самых известных, конечно, советских песен, которая завоевала популярность во всем мире. Как ты думаешь, Саид, какая песня? «Подмосковные вечера». О, ты угадал. Ну вот, ее мы сейчас и сыграем. «Moscow Evenings». Соловьев Седой. Мелодии из кинофильма «Цыган».
знаю, что вот участвуют в этом фестивале с разных уголков земного шара. И в каждой стране ведь есть какие-то, наверное, свои вот такие национальные, красивые мелодии, сочиненные местными композиторами, да и просто даже народные мелодии. И вот этот фестиваль, я считаю, это лучшая возможность показать это. Мы вот показываем и наше культурное наследие. Согласен. Это мероприятие этим и цепляет. Да, вот каждый может принести частичку своей души, частичку своего творчества. И это смогут увидеть люди по всему миру. Вот это очень здорово. И за это мы хотим поблагодарить компанию «Weltmeister». Спасибо. Спасибо. Ну а теперь мы перенесемся в далекую Аргентину, где зародилась новая танго, танго нуэва. И создатель этого стиля никто иной, как Астор Пьяццолла. Да, мы его тоже очень любим. Он играл на таком прекрасном инструменте, как бандонеон. Это такой особый вид гармоники с таким массивным мехом. Ну и сейчас мы сыграем одну из лучших его композиций, одну из самых классических композиций «Либер танго».
это такой жаркий танец. Определенно. Ну что, наша программа уже плавно движется к завершению. Да. Ну и хотелось, конечно, еще раз выразить благодарность организаторам такого фестиваля. Мы очень рады в нем поучаствовать. Рады, что есть любители аккордеонного искусства. И аккордеон вообще сейчас набирает все больше популярности. Да, Саш, как ты думаешь? Конечно, конечно. Ну, и ваш фестиваль тому подтверждение. Конечно. Ну и в заключении нашей программы мы исполним для вас тоже классическую джазовую композицию. Это Джордж Гершвин, «Summer Time». Скоро у нас движется лето, как раз летняя пора, уже почти в самом разгаре. Уже лето. Да, уже вот смотрю за окно, и так прям хочется туда. Ну вот, надо сначала сыграть «Summer Time». Thank you.
Моя мужа супер. Ну что, пришло пора прощаться. Конечно, жаль. Но что поделаешь. Я думаю, мы еще с удовольствием поучаствуем в этом фестивале, да, Саш? Обязательно, конечно. И до новых встреч. Спасибо большое за внимание. С вами был дуэт «Проспект». Goodbye. Put your hands together for Duet Prospect. That was a wonderful performance, guys. And Danuta, it's always a pleasure to see you. Thank you for the wonderful introduction. And everyone that's at home watching, thank you as well for staying tuned in with us, enjoying our show, and watching the accordion players that join us from all over the world. Next week, we have Crazy Accordion Trio from Poland. We're very excited about this show. And if you would be interested in performing on Weltmeister Wednesday, please contact us through one of our social media networks. And if you have friends and family, make sure you invite them as well. Thank you for now. Everyone be safe, and we're all in this together. Take care.